тигра. Это очень опасное и страшное животное. Сейчас вы можете слышать, как он издает брачный зов сучки. Слушайте внимательно. Ага, он рядом. Итак, сегодня мы будем ебашить. Охота начинается. Итак, мои друзья, самое главное не спугнуть жертву. Потому что свет от фонаря может разбудить ее. И наше перешептывание тоже. Но нам похуй. Сука, сдохни!